Всем привет! С вами хозяйка канала у Ксении Бурыгиной, то бишь Клодин Вульф, и хозяйка канала Алина Девасад. Да, канал называется Алина Девасад. Покажемся. Привет. Говорю. Всем привет. И мы начнем, пожалуй, такой сериал, который называется Monster High. И новый сериальчик. Нам надо еще старый как-то закончить. Ну ладно, давай начнем. А я взяла, интересно, свой телефон в аэропорт. О! Что? Дракула. Дракула, ура! Моя сестра Дракула дома сидит. Нет! Я и запуталась уже. О, Господи, запутаться ничего. Моя сестра сидит в деревне, у нее там, ее взяли на канал Ю, такой по телевизору, барышня крестьянка, она сейчас крестьянка у нас, она в деревне сидит. Им? А знаешь, с кем она поменялась? С Гулией! Гуля была барышня крестьянкой. Она была крестьянкой чуть-чуть. Там. Окей, я взяла с собой... Все, уже пора. Самолет отправляется. Прошу занять свои места. Я не могу сесть. Ты забыла свою сумку. Она здесь. Хорошо, что тут можно еще поспать. На, возьми телефон, если мы потеряем. Ой, сотовый, где он? Сейчас. Сотовый вылетел из рук Клодин. Прям в кабину. Так. Алло, да. Прошу выключить свои телефоны. Да слышу я. О, Господи. Ладно. Прошло 3 часа. О, Господи, мы приехали. У меня рука чуть-чуть оторвалась, я хочу одеть свой телефон. Алин, зачем ты его телефон? Ну, как бы вот так вот. Да. У меня рука убежала, ловите ее! Ты не Фрэнки. Она меня заразила чуть-чуть. И тебя тоже, кстати. Нет. Потяни ручку и уйди. Ой, что это я? Странно. Вот она, рука моя. Я не могу одеть руку. Окей, я взяла твою... Так, все, где? Я взяла ноутбук, нам еще 3 часа, еще долго ехать, просто мы же едем другой, не первым классом, потому что у нас деньги закончились, потому что моя сестра... Я сказал 3 часа. Мы все прилетели. Мы перелетели в другой город, нам надо сесть на другой рейс. Да пусть оставим, пусть тут. Я должна к сестре своей Дракула, которая О май гад! Базик. Она себя называет Базиком. Мы к ней должны ехать. Забыла? Да. Ну, у нее город только можно поехать через 5 часов. Через 5 дней. Через 5 дней? Ага. Да ладно. Это я еще не считаю, что мы будем останавливаться на каждом городе, который мы... Смотри,